Летние каникулы для школьников – это не только отличное время для отдыха на берегу моря, но и возможность хорошо подготовиться к новому учебному году. Все желающие ребята возрастом от 8 до 13 лет приходят в филиал номер 4 Бердянской библиотеки, чтобы провести свой досуг с пользой. Юные читатели все лето организовывают литературные мероприятия, с помощью которых они могут расширить свой лексикон, натренировать память и повысить уровень знаний. Сегодня дети разыгрывали оценку по сказке Андерсона. Они участвовали, как всегда у нас это заведено. Каждый получил свою роль. Они разыграли сказку, потому как любят очень участвовать дети сами непосредственно, не просто быть пассивными слушателями, а именно быть задействованными. Здесь ребята изучают литературу не только украинских, а и зарубежных писателей. Сегодня, в 5 июля, в библиотеке провели библиографический обзор по произведениям автора всемирно известных сказок для детей и взрослых Ганса Христиана Андерсена. Почему Андерсон? Потому что много экранизации Андерсона. Дети очень любят эти сказки и многие знают их. Ну, выпала чисто случайно, наверное, Андерсон, потому что мы каждого писателя берем каждый год, меняем писателей. Помимо аматорской театральной постановки для детей организовали конкурсы и викторины. Маленькие читатели смогли продемонстрировать свои знания, связанные с творчеством великого сказочника. Мне интересно, потому что я люблю выступать, и я очень люблю в библиотеке именно выступать. Тут хорошие люди, с ними можно пообщаться. Я очень люблю сказки Андерсена. Я несколько сказок и мультиков его сотрела. Мне очень нравятся такие стежки маленькие, чтобы я их учила и очень хорошо рассказывала их. Я хожу сюда. Мне нравится тут. Вот я брала очень много сказок про Андерсена. За каждый правильный ответ ребята получили карточки. В конце литературного экскурса по их количеству определили призеров мероприятия, занявших первое, второе и третье место. Необходимость, безусловно, большая, потому что в нынешний век технократии не хватает именно живого общения. И поэтому... При, приучать детей к книге, к живому слову всегда хорошо, это приветствуется.